Дорогие друзья, вот и наступил наш великий праздник, День Победы. Я от всей души вас поздравляю с этим днем и желаю вам мирного неба над головой, здоровья вам и вашим семьям. И пусть память о наших защитниках в сердцах живет вечно. 9 мая. Праздник Победы. С лихвою идет по стране. Торжественным шагом, с цветами, шарами, но радость и грусть на лице. Радость за то, что мы победили в сложной, тяжелой войне, что мирное небо и солнце над нами, не видим мы танки во сне, что можем спокойно ложиться в постели, а утром с лучами вставать. Спасибо, солдаты! За русскую землю не будем мы вас забывать, а грусть на лице попавшим солдатам, что остались лежать на полях, и ради того, чтобы мы жили с вами, свою жизнь не щадили в боях, а слезы в глазах за боль и страдания, за все, что пришлось пережить. Спасибо, солдаты! За русскую землю смогли вы ее защитить. С праздником!